Привет, друзья! Меня зовут Сергей Геннадьевич, и я создаю камины, которые становятся сердцем дома. Сегодня хочу показать вам настоящую жемчужину – камин из шоколадного кирпича ЛСР. Что же делает его уникальным? Дверца Mechaniken Premium, максимум эстетики и обзора. Узкая рамка и стекло 1:1 к проему дают 100% визуальный охват пламени. Стеклокерамика Robox Германия выдерживает до 750 градусов по Цельсию, а система чистое стекло борется с копотью. Термостойкая краска Barpima, Испания, стиль, который не выгорит даже через года. Основа надежности – кирпич ЛСР и смеси печного дома Макаровых. Также проверенная временем кладка. Дымоход Ferrum с ветрозащитой, безопасность и стабильная тяга в любую погоду. Хочешь такой же камин? Пиши в директ. Расскажу, как вписать тепло в твой интерьер.